Друзья, всем привет! Вы на канале «Переезд на юг» Елена и Борис. У меня сейчас перемена, а точнее окно, и, пользуясь случаем, я решила записать небольшое видео и поотвечать на ваши вопросы. Вопрос первый. Диспансеризация у нас в станице. Друзья, у нас в станице поликлиника. Как и во многих поликлиниках, нехватка специалистов. Но если мы обращаемся по медицинскому полису в поликлинику и не имеем возможность получить какую-либо услугу, то нам дают направление, мы отправляемся в Новороссийск. То есть хотим мы того или не хотим, большинство специалистов мы все равно проходим именно в Новороссийске. Диспансеризацию пройти в том числе можно, как и в любом регионе. Краснодарский край, Натухаевская, Краснодарский край – это Россия, а законы действуют на территории всей России, в принципе, одинаковые. Но нужно учитывать, что проходить вы будете очень многих врачей и различные услуги непосредственно в городе Новороссийске. Кстати, прописка у нас в паспорте пишется не станица Натухаевска, а Новороссийск. Станица Натухаевская. И так как мы относимся к Новороссийску, соответственно, и прикреплены к различным поликлиникам в том числе. Я диспансеризацию ни раз не проходила, ни в Оренбурге, ни здесь. Как-то руки до этого дела не доходят. Планирую каждый год, и каждый год не получается. Я в больницу обращаюсь, как правило, когда в этом есть острая необходимость, тогда иду. В целях профилактики этого не делаю, к сожалению. Я могу сказать, исходя из опыта, про социально-медицинскую экспертизу, комиссию по инвалидности. Дело в том, что Борису непосредственно здесь удалось оформить инвалидность, еще нашим знакомым, у которых, скажем так, негативный опыт, и которые считали, что оформить инвалидность – это очень тяжелое и сложное дело. В общем-то, отправились в поликлинику, прошли все анализы, прошли все врачей и подали документы в Новороссийск на комиссию, заочно, на комиссию даже не ездили. Через некоторое время пришел ответ, что присвоена группа инвалидности. Этот процесс решаемый. У нас в Натухаевской поликлиника одна и два медицинских центра. Один медицинский центр «Пульс», все услуги платные, и медицинский центр «Медичи». То есть врачей полно, главное, чтобы были деньги. И лаборатории, и УЗИ, и все остальное прочее. Раз в месяц к нам приезжает в поликлинику машина флюорографии, можно пройти ее бесплатно. И бесплатно врачей пройти тоже в том числе можно, но очень длительно. Потому что платно всегда пожалуйста, а бесплатно надо ждать, получать талончик, номерочек и ожидать, когда такая возможность предоставится. Стоматологический кабинет, в котором работают платный, в котором работают сейчас у нас уже, по-моему, 3 или 4 стоматолога. Стоматологический кабинет, в котором есть и рентген, и все необходимое для качественного лечения, это у нас есть. Вопрос второй. Почва в предгорье. Какая у нас почва? Почвы здесь совершенно разные. Но это как повезет. И в отношении почвы, знаете, действует поговорка «хорошо там, где нас нет». Почему-то у нас на участке жуткая скала, просто ужасно жуткая скала. Чтобы посадить сад, мы приглашали трактор, экскаватор чуть не сломал ковш, вставал практически на дыбы, когда пытался там выкопать что-то, яму. Выкапывали ямы хорошие, большие, потом туда завозили лесной чернозем и только потом сажали деревья.
Поэтому скалы здесь очень много. А так как это предгорье, ну, какие-то слои определенные. Местами почва мягкая, где-то вот что-то попадает, а так в основном скала. Ну, я знаю Южная долина, где были земли сельхозугодий, где землю обрабатывали, что-то там сажали, она, конечно же, помягче. На севере станицы Антухайской, там, где у нас микрорайон Белый остров, там выращивают многочисленные виноградники, винный дом Бюрмье, вот там тоже помягче. В самой станице местами смотришь, в районе улицы, например, Чкалова, где вот сейчас строит строительная компания «Дело», там тоже смотришь на каких-то участках, прям мотоплугом вспахали, такая черная рассыпчатая земля, поэтому вот она такая разная, и в разных местах, соответственно, тоже она разная. Вот, но везде общим признаком для нашей почвы является большое количество глины и то, что она жирная, такая жирная, тяжелая почва, не рассыпчатая, не воздушная, и кондиционер для нашей почвы в любом месте необходим. Спрашивали про школу в станице Антухаевской, чтобы я поподробнее что-то про нее рассказала, но я там не работаю, поэтому подробно про нее рассказать не могу. Я работаю в Академии знаний, а это частный учебный центр. Занятия, естественно, здесь проходят платно, и документ об окончании, например, учебного центра, конечно, никто не выдает. Это дополнительное образование. Основное образование сохраняется, оно, естественно, в школе. Я знаю, что многие ребята, которые к нам ходят, в том числе, это дети семей, которые переехали, которые еще не обустроились, которые прикреплены к школе онлайн или которые на семейном обучении. Вот. И приходят к нам, учатся, а школа, к которой они прикреплены, там они проходят аттестацию. Постепенно, обустроившись, получив прописку, оформляются в нашу школу. Школа хорошая, сильная, большая, но она переполнена. Как и многие школы сейчас, но здесь, в Антухаевской, она особенно переполнена. Школа номер 26, про нее можно почитать информацию в интернете. Это одна из сильнейших и лучших школ, считается, в Краснодарском крае. Вот. Но она переполнена, поэтому ждем, когда начнется строительство новых школ и в Западном районе, и в Северо-Восточном районе, но пока не начали, пока ничего не строится. Детских садов 3, учебных центров каких-то небольших частных, не то что учебные центры, а какие-то учебные студии, учебный кабинет тоже есть, а вот такой большой крупный учебный центр Академии знаний здесь у нас на Антухаевской он один. Вот. Поэтому здесь готовят, здесь занимаются с ребятами по разным предметам, по разным дисциплинам. И дети, которые к нам приходят, запросы у них тоже совершенно разные. Кого-то к школе подготовить, кого-то к ЕГЭ, кого-то к ОГЭ, кому-то повысить уровень знаний хочется, учиться на тройку, хочет, чтобы была 4. Кто-то приходит, проблемы с домашним заданием, не может самостоятельно работать, просто работаем с домашним заданием. То есть ребята приходят совершенно по разным причинам. Кто-то приходит, надо выровнять почерк, и такое бывает. Ну и так далее. Вот. А помимо общеобразовательной школы и учебного центра, в станице у нас есть еще очень хорошая спортивная школа, прекрасная школа искусств, где целый ряд определенных музыкальных инструментов, дисциплин, отделений, правильно сказать, в музыкальной школе. И ребята, которые учатся в школе искусств, они часто выступают у нас в Доме культуры, показывая свои номера. Вот образовательная и культурная жизнь станицы, она достаточно на высоком уровне.
В самом Доме культуры очень много различных и бесплатных, в том числе кружков, секций, и бальные танцы, и спортивные, и художественные, различные направления. Вот для детей здесь всего полно. Прям вот смело могу об этом сказать. Помимо этого есть спортивный зал «Ермак», казачий спортивный центр, где под руководством тренеров занимаются с ребятами. И есть фитнес-клуб над Пятерочкой «Юник», где целый ряд тренажеров, и куда можно ходить, заниматься как самостоятельно, так и под руководством тренера, под руководством инструктора, который разработает специализированную программу и будет с вами работать. Вот, школа, дополнительное образование. Ну что вам еще? Многие говорят о том, что минусы, которые в станице есть, с ними как-то тяжело смириться. И есть ли минусы, с которыми тяжело смириться именно нам? Так вот, отсутствие дорог, проблемы с электричеством даже лично нас волнуют не так сильно, как ветер. Вот к ветру мы не можем привыкнуть никак. Хотя, когда жили в Оренбурге, думали о том, что у нас там вот эти вот с Казахстана степные ветра, особенно в летний период, когда задувает так, что песок в каждую клеточку забирается. И мы думали, что нас ветрами не удивишь. В зимний период, если помните, у Александра Сергеевича Пушкина повесть «Капитанская дочка», где во время бурана Емельян Пугачев спасал главного героя. Зимой такие же сильнейшие ветра и заметает снегом, мороз, холод. Но здесь ветер совсем другой. И да, он сильный в холодное время года, чаще всего он зимой, конечно, в холодное время года, кажется, он снимает с тебя всю кожу, добирается до костей, но это ощущение в первую очередь происходит за счет того, что ветер дует долго. Мало того, что сильно, он еще и дует очень долго. Кто-то написал, спросил, говорит, сколько у вас может без перерыва дуть ветер по дням? Я ответила, что дня 3, а потом стала вспоминать. И мне кажется, что однажды было даже, что вот 5 дней. Вот он начал дуть и дует, и дует, и дует, и все это шумит, все это гудит. Мощный, сильный ветер, порывистый ветер, и он дует без остановки. Летом намного реже, в весеннее время не так часто, но вот буквально вчера, позавчера 3 дня дул ветер, 3 дня. И вроде бы температура сегодня плюс 27. Первый день ниже погода была намного. Но вот этот ветер, он натворил каких дел? Вот выходишь во двор, я смотрю, малина, она вся в цвету, а верхние листочки молодые, которые, они почернели. У хурмы молодые листочки, побеги почернели. У абрикоса листьев у абрикоса у дерева уже очень много, уже и абрикосы, плоды висят большие, крупные, а молодые листочки тоже почернели. И первый год, когда мы сюда приехали, проезжали, например, там через Новороссийск, я еще смотрела, что и вдоль дороги многие деревья, даже большие деревья, они привязаны к земле, вот трос натянут в разные стороны. Я еще думала, зачем так деревья подвязывают. А теперь я понимаю, что если бы ветер дул с полчаса, ничего бы не произошло. А так как он дует достаточно длительное время, то то же самое дерево, оно раскачивается, раскачивается, раскачивается. Первый день, второй день, третий день. А на 5-й день ветер его и с корнями уже выдернул и понес туда, куда хочет. Вот так вот. Поэтому для нас одним из таких сильных минусов, к которым мы никак не можем приспособиться, является именно ветер. Ну вот, на несколько вопросов ответила. Кого что интересует, пишите, задавайте вопросы. Запишу еще отдельное видео, ответы на ваши вопросы. Всем, друзья, желаю здоровья, хорошего настроения. Сегодня пятница,
26 апреля. Впереди выходные. Ну и желаю всем приятных выходных, чтобы все проблемы нас обходили стороной, и чтобы в жизни абсолютно каждого человека на всей огромной земле был мир, покой, добро, любовь. Всем пока!